приветствует отряд «Огонек» пионерской дружины имени Александра Матвеевича Матросова Ставокской средней школы. Наш девиз «Один из прав, все вместе пламя». пионерами с давних времен называли. Самых смелых и самых упорных людей. Пионеры науки бесстрашно дерзают. Пионеры дерзают в труде. На призыв «Пионер к делам на благо Родины, к добру и справедливости, будь готов». С ответственностью мы отвечаем. Всегда готов. Отряд наш небольшой. Вы шустрые, спортивные. Смелые, активные. Сообразительные, любознательные. Нет ни зависти, ни скуки, мастера мы на все руки. Шить, варить и рисовать. Звонко петь и танцевать. Мы немало дел полезных совершаем каждый год. Столько акций, операций, впрочем, дел не в проворот. Помним мы о ветеранах, помним подвиг их всегда. Мы в беде их не оставим, мы поможем им всегда. Любим делать мы подарки детям школы и интернат. И с подарками к ним в гости ходим много лет подряд. Если нужно, мы спортсмены, лыжи, шашки и футбол. Победим мы непременно, жди от нас соперник гол. Мы играем и танцуем, веселимся и поем. Праздники организуем, в общем, весело живем. Что нас объединяет? Любовь к родине, к родному краю. Стремление сделать жизнь лучше, добрее, справедливее, людей счастливее. Желание научиться слышать и понимать друг друга. Действовать вместе.